Гості нашої програми сьогодні, з якими ми говоритимемо про проблеми вакцинації. Це Катерина Булавінова, педіатр-інфекціоніст, медичний експерт дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Мої вітання. День, а також наш колега Олексій Бобровніков, автор документального фільму Вакцини бізнес на страху, який отримав спеці... спеціальний приз фестивалю детектив Фесту Москві в 2008 році. Так, добрий день, Артю. Мої шанування. На вашу думку, чому вакцинація в Україні настільки корупційна, скандальна тема? Це було в 2008 році коли ви розслідували свою історію, ну і цей свіжий скандал. Чому так трапляється? Але, адже не говорити про це не можна. Ми намагаємося задати питання, але на питання ніхто не хоче відповідати. Ми приходимо в ВОЗ, ВОЗ мовчить. Ми приходимо в Міністерство здравоохранення, воно мовчить. Ми задаємо питання, хто може перевірити вакцину, яка, здається, сомнітельна для експертів, і яка викликає смерті. Нам утверджують, що вакцина не може викликати смерті. Но, тем не менее, это происходит. Несколько лет назад в Австрии э, было судебное решение, которое, возможно, изменит ход истории и, возможно, изменит ситуацию на фармацевтическом рынке. 2001 год э, суд, один из австрийских судов, в принципе, запрещает обязательную вакцинацию в школах. Потому что педиатр, который не объяснил ребенку возможности, его родителям, возможные риски при вакцинации, э, в результате был осужден, потому что ребенок ослеп, а слепота и воспаление глазного нерва являлось одной из возможных побочных реакций. И то, что произошло, вынудило австрийцев заговорить об этом и сказать, что окей, вакцинация может быть, но вы должны знать все риски. У нас происходит совершенно по-другому. Пани Катерина, ваша оценка чему? Я бы хотела медицинскую часть этого вопроса прокомментировать. В Украине много лет, очень много лет, ни один ребенок не умер от вакцинации. И вакцина от гепатита Б является одной из самых безопасных вакцин вообще в мире по своему составу. Дело в том, что это вакцина, которая не содержит ни убитых, ни живых микроорганизмов. Это так называемая рекомбинантная вакцина, которая просто, ну, как бы дразнит иммунную систему. И даже если кому-то очень хочется в рамках любого скандала то это мне напоминает анекдот про крокодила. Да? Помните, летает, но очень низко. Так вот, не летает. Не может такого быть, чтобы ребенок умер от гепатитной вакцины. Это биологически невозможно. Нет этому никаких объяснений. На вакцину гепатитную, так же как на любой медицинский препарат, может быть анафилактический шок. Именно поэтому всегда проводится вакцинация там, где можно оказать помощь при анафилактическом шоке, да, есть такой прозрачный шкафчик. Но это происходит в первые полчаса после введения вакцины, чаще в первые пять минут прямо на игле. Ни один из случаев, который упомянут в последнее время в прессе, вообще не имеет такого описания. И совершенно ни одна смерть из этих детей, которые перечислены, не может быть биологически связана никак. И Технически это нельзя объяснить, чтобы она была связана с введением гепатитной вакцины. Кроме того, если было что-то не в порядке со всей серией этих вакцин, ими провакцинировано много много-много-много людей. То есть если бы что-то было не в порядке с флаконами, флаконы были бы не стерильны или загрязнены, то, естественно, погибло бы очень много людей. Поэтому, ну, извините, да, я не буду комментировать всю остальную часть, но с медицинской точки зрения, а я эксперт в вакцинологии, это невозможно. А комментируя слова господина Бобровникова, на данный момент э, в мире нет ни одной вакцины, побочным явлением которой являлась бы слепота. Давайте подивимося уривок з фільму Олексія, який вийшов на екран у 2008 році. Продовжимо дискусію. Ви там намагалися дослідити цю проблему, в тому числі і за кордоном. Давайте покажемо цей уривок. Зараз покажемо. Хлопець згорів за півдоби. незрозуміла хвороба, нез'ясовані обставини, наслідки уколу незареєстрованим препаратом. Антона Тищенка поховали наступного ж дня. Що приховувало тіло загиблого хлопця? Що приховує штам вірусу, котрим він був прищеплений? Що, врешті-решт, може приховувати звичайнісінький заштрик? Просто ми жили, як подружка падрушка гаврік, своєм нікого не трогали. Сказала, что нас тронули. Вообще непонятно, почему. Елькамовчаных профессионалов продолжают выполнять свою работу. То, что необходимо прививать, проводить иммунизацию против кори, краснухи, безусловно, нужно проводить. Я в этом не сомневаюсь. То есть 19 вакцин на первый год жизни? когда идет активная работа и развитие всех органов систем, прорезывание зубов, активный рост, развитие ребеночка, в том числе и иммунной системы, учитывая экологическую ситуацию, это называется из пушек по воробьям. Официальные инстанции и надали расследуют всю справу. Або вдают, что расследуют. Ми поїхали до Індії аби спробувати розкрити бодай частину таємниці. Там на зустрічі з нами чекав оцей чоловік. Сайрус Пунавала створив нову імперію імперію вакцин. Чи могли б ви взяти на себе персональну відповідальність за кожну смертью шкоду, пов'язану з використанням вакцин, виготовлених вашим інститутом? Ні. чому ми повинні брати особисту відповідальність? Вакцину вже схвалено нам відмовили усі. Жодна з офіційних осіб, так чи інакше, відповідальних за якість та безпечність препарату, не захотіла спілкуватися з нами. Ви можете мені внятно об'яснити причину відказу від інтерв'ю сьогоднішнього. Випад підтасовуєте факти, там ніхто не горі барказів. Але ми отримали те, що шукали. Може, оце допоможе з'ясувати причини смерті хлопця. Знакомо, у прямом эфире на канале ТВ. и продолжаем программу, продолжаем разговор с гостями студии. Алексей, чем завершилась эта история, те расследования и взагалі эта история с вакцинацией протокола Краснохи в 2008 -го году? Ключевые слова, мы не хотим, мы не должны нести никакой ответственности. А вот то, что сказал Пунавала, да, этот индус, по версии Forbes, один из самых богатых людей мира и а, этой его части, Некоторые вещи нам удалось выяснить. Мы не медики и мы не эксперты-медики, наша работа задавать вопросы. Наша воп работа задавать вопросы и попытаться получить на них ответ. И когда мы не получаем ответа ни от одной из инстанций, которая задействована в этом процессе, мы начинаем искать ответы сами. Иногда эти ответы правильные, иногда эти ответы э -э, могут быть как бы спекулятивными но это ответы, которые на, это разговор, в котором нету ответственной стороны, которые что мы выяснили, например, один из, пунктов, да. один из пунктов, один из штамм вируса на основе которого построена вакцина и которая создана на его основе это некий штамм Эдмонстон-Загреб который был, э, проблемность которого была доказана за несколько лет до э, введения этой вакцины. Об этом писали все медицинские журналы, об этом знали все медицинские эксперты, потому что масса смертей и побочных реакций была связана именно с этим штаммом. В то же время в интервью с Сайрусом Пуновалой, и он утверждал, что он не только не слышал о проблемах, связанных с этим штаммом, но даже не понимает, о чем вообще идет речь. Дякую. То, что говорит госпожа Буламедова, отказываясь всегда, в любом случае, говорить о том, что в принципе в принципе возможны побочные реакции и смерть ребенка в этой ситуации. Это классическая Я меня схема... парафразировали не совсем корректно, я себе позволю продолжить. я говорю с, с медицинской, точки зрения. Будь ласка. Так вот, если уж коре краснуху, да, и вы сказали, чем закончилась эта история, я вот вам расскажу, чем закончилась эта история. В этом году это освещалось очень широко в прессе. Было огромное количество кори и краснухи среди взрослых людей, которые тогда и, в общем-то, и должны были быть провакцинированы, и, к большому сожалению, не были провакцинированы хорошей и качественной вакцины которая тогда использовалась и от которой никто не умер так вот я видела девочку в этом году которая умерла от кори и таких девочек была не одна ей был 21 год и она не была привита к сожалению от кори и умерла от кривого энцефалита я просто как консультант ее смотрела в клинике и таких молодых и повторю взрослых людей нашего возраста чуть младше нас чуть старше нас и к сожалению очень много и они даже не знают что им нужно привиться от кори красной и паротита, поскольку думают что это детские инфекции а возвращаясь же к вакцине от гепатита мне кажется, что это, ну, как, знаете, известная проба со стаканом воды, да, или как это называется. А готовы ли сейчас наши люди, которые не вакцинируют своих детей от гепатита, например, случайно в ситуации, если ребенку нужна медицинская помощь, пойти, чтобы мы зашивали что-то, да, при нашем уровне инфекционного контроля, чтобы мы переливали кровь, например, или препараты крови. Все ведь знают, что у нас очень распространен гепатит В и С. От С, к сожалению, вакцины нет. От Б есть. И она очень дешевая. Почему не защитить своих детей абсолютно безопасной вакциной? цінний. Я настільки уверена в її безпечності, може, боже, це прозвучить забавно, но вот если сейчас бы её занесли вот сюда в студию, я бы все согласилась даже двойную дозу вот этой вакцины, о которой говорили все эти. Я бачу дві позиції. Ви як досліджувач, не медик, є скептиком і критиком взагалі самої ідеї вакцинації. Це зовсім правда. Ви як експерт, є, ну, скажімо так, її захисником. Зрозуміло що після кожного подібного скандалу кількість тих, хто боїться вакцин, дедалі більше, я але це не значить, що про них не треба говорити, особливо в цій в корупційній складовій. Де вихід? Кать постойте. То есть в Украине ребенок не может умереть от вакцины, но он может умереть от вакцины в Австрии, в Америке или где-то еще. Почему я он не вас, может умереть от вакцины бы вас в Украине? Я настоятельно попросила меня не парафразировать. Я в состоянии отвечать за свои слова, у меня достаточно хорошая речь Прекрасно. и достаточное образование, чтобы я высказывала сама. По себе. Итак, еще может ли раз. От вакцины еще раз. В Украине мы говорим о вакцинах вы, в принципе. Ну, о вы о не берете послушайте, у меня интервью, я попробую каким-то образом да, ну, прокомментировать что-то. Я пытаюсь хотя бы у кого-то взять интервью на эту тему. Когда вы будете вести программу, я приду к вам программу, будете брать Кажите, Так вот, если речь идет о гепатитной вакцине, по своему составу гепатитная вакцина не может вызвать смерть ни ребенка, ни взрослого. Единственный вариант, при котором что-то плохое не может случиться, это анафилактический шок. Повторюсь еще раз, это происходит либо на конце иглы, то, что у нас называется, да, либо в первые полчаса. Именно поэтому еще раз повторю, всегда ее делают только в том месте, где есть помощь для оказания, ну, при анафилактическом шоке, и просят людей полчаса посидеть, да, обязательно после вакцинации. Кстати, все должны об этом знать. Она по своему составу, биологическому, химическому, не может вызвать никакой смертельной другой реакции. Это да такой расширен, синдром раптовой смерти. Синдром внезапной смерти есть у писала. детей его статич, статистически ну есть определенные числа детей, которые умирают вот от синдрома внезапной смерти. Существуют определенные ну рекомендации как бы для профилактики синдрома внезапной смерти. Но в мире произведено было очень много исследований, поскольку были разные опасения, да, которые доказали, что синдром внезапной смерти и вакцины никоим образом не связаны между собой. Если нужно, мы вам предоставим линки к международным исследованиям, которые проведены в разных странах мира, в Западной Европе, в Соединенных Штатах и в Канаде. Меня интересует, почему ВОЗ а, лжет. Например, почему, у почему ВОЗ Вопрос и ЮНИСЕФ а, и все международные организации врали в 2008 году о том, что Украина в любом случае нуждается в немедленной дополнительной иммунизации а индийским препаратам. У нас продолжают а умирать от кори Согласно статистике людей. Министерства здравоохранения украинского, а украинское население, и это опубликовано на сайте ВОЗ, украинское население привито от КОРИ, например, на 98 А всі вони отримали двойну дозу прощання, препарату. У нас є І при этом у нас заболівані корію. Олексій, я би хотів трошечки змістити акценти. Ми, власне кажучи, тут не збираємося. Я є прихильником вакцинації, вакциную свою дитину. Але це не значить, що я не буду що ми не будемо розслідувати ось, ось такі історії, особливо коли в них є абсолютна така очевидна корупційна складова. Ось, власне кажучи, про що я хотів спитати Основна це проблема бізнес в тому, дуже коротко по що... висновку. Очень коротко не получится. Ну то есть а, сформулируйте резюме. Давайте сделаем так. 2000. А, Мы не можем делать на рекламу 1900, резюме. Это огромный бизнес, который хочет тишины, как любые деньги хотят тишины. Поэтому они молчат. Дякую. Ваше это разуме. Это огромный бизнес, да, действительно. Но вакцины безопасны и защищают людей. Это единственный способ защиты самый эффективный от инфекционных заболеваний. И это видно потому, какие проблемы мы сейчас имеем с инфекционными заболеваниями среди невакцинированных детей и взрослых в нашей стране. 98 населения процентов привито, и при этом они болеют корень. Охват прививками 60%. И когда статистику последний Я раз последний смотрели? Я последний раз смотрел статистику сегодня утром. Охват привит? 60%. Дякую. Дякую, Доверяйте панове, за те, що були з нами. Дякую за те, що у вас була така цікава полеміка.